тогда я слушала песню Макаревича «Костер», тоже, и вот, ну, тоже в какой-то степени, наверное, повлияла. Эта песня была таким, так скажем, маячком с прошлого лета, какой-то такой маленькой надеждой, когда все было плохо, включала эту песню и просто понимала, что стоит дальше жить, что-то делать. Костер. Мы собирались летом у костра, и песни под гитару ночью пели, и в сердце загоралась вдруг искра. У каждого нас песни эти грели, и очи ясные, и речи добрые, и было поле нам милей дворца. Все потому, что сердце вольное в природе чистой видела Творца. В листочке каждом, в каждом лепестке пылала жизнь прекрасная и нежная, в росинке каждой, в золотом песке была Творца любовь безбрежная.